Самое ценное, что есть на этой земле – мама. Ее любовь не подвластна ни времени, ни ситуации. Куда бы мы ни уехали, как бы тяжело нам ни было, ее забота с нами навсегда. Мамочка, а знаешь, мы очень счастливые люди. Нам очень повезло, ведь у нас всегда была ты, дорогая мама, которая не только подарила нам жизнь, но еще и радостные годы и все самые лучшие воспоминания. Ты ворковала над нашими колыбельными, не спала ночами, радовалась каждому нашему жесту и слову, прощала нам наши шалости, отводила нас за руку в детский сад, в первый класс, гордилась, сопереживала, огорчалась и радовалась. И так день за днем, год за годом. Спасибо тебе за все те годы, что ты отдавала и продолжаешь отдавать нам. Но мы осмелимся попросить тебя еще кое о чем. Пусть улыбка никогда не сходит с твоего красивого лица. Пусть твои прекрасные глаза всегда будут наполнены светом и не знают слез и печали. Пусть твое трепещущее сердце никогда не болит и не тревожится, а только цветет и порхает. Мамочка, что бы ни случилось, знай, что у тебя всегда будут рядом твои дети, которые станут твоей крепостью, твоей опорой и спиной, которые станут твоими крыльями, что каждый раз будут возносить тебя ввысь, когда бы и где бы ты ни спотыкалась. Знай, что ты главная в нашей истории, потому что именно ты ее начала. Нет в мире человека дороже и ближе, чем мама. И мы не устанем благодарить тебя за все, что ты сделала для нас. С днем матери, наша дорогая мама.